Добрый день, уважаемые зрители и слушатели. С вами я, Борис Марсанкевич. И сегодня у нас в студии сразу два гостя. Профессор Московского энергетического института, доктор технических наук Евгений Геннадьевич Гашо. Добрый вечер. И руководитель ассоциации «Зеленый киловатт» Андрей. Темиров Андрей, да. Поговорим мы сегодня вот на какую тему, достаточно неожиданно. Сейчас я зайду издалека, потом мы вернемся ногами на землю. В 2023 году во время Восточного экономического форума президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин дал поручение правительству Российской Федерации о том, что необходимо разработать программу развития энергетики Дальнего Востока. В 2024 году на Восточном экономическом форуме Владимир Владимирович Путин дал поручение правительству Российской Федерации о том, что необходимо разработать программу развития энергетики Дальнего Востока. Я не комментирую, я просто перечисляю, о чем он говорил. Поручение надо было выполнить до 1 декабря 2023 года. Сегодня у нас 16 декабря 2024 года. Пока не получается. Опять же, можно по-разному относиться к дисциплине выполнения поручений президента, но я бы предложил задуматься вот по порядку. Что такое Дальний Восток с чисто административно-территориального деления? С 2018 года это 13 субъектов Российской Федерации, в том числе и Республика Бурятия и Забайкальский край. С точки зрения электроэнергетики, это объединенная энергосистема Сибири. Все остальные регионы, входящие в состав Дальневосточного федерального округа, Амурская область, Еврейская автономная область, Приморский край, Хабаровский край, Магаданская область, Якутия, Чукотка, Камчатка, Магадан, Сахалин – это объединенная энергосистема Востока. Но и это еще не все, потому что Сахалин – это изолированная энергосистема, она ни с кем не связана. Да, она большая, поскольку территория самого Сахалина достаточно велика, но она совершенно изолирована. Энергосистема Курильских островов, о которых так много мечтают в Японии, она совершенно индивидуальна, она тоже изолирована, они друг с другом не соединены, то есть каждая из них с точки зрения энергетики это нечто изолированное. Одно из крупных достижений нашей энергетики за последнее время это то, что удалось объединенную энергосистему юга Якутии соединить с объединенной энергосистемой Востока. Но все остальное – это изолированные территории, изолированные поселения, между собой никак не связанные. И было бы странно, если бы мы пытались связать между собой в единую там, за счет линии электропередач север Якутии, Чукотку, Камчатку. То есть вот там каждый поселок некоторым образом вещь в себе. В том числе и добычные, и вахтовые поселки, они как-то живут, как-то там обеспечивают себя электрической, тепловой энергией. Разработать программу развития для них всех, действительно такая сложная задача. Занимается у нас этим по поручению, в свою очередь, уже премьер-министра Министерства энергетики. Министерство энергетики, в свою очередь, это поручило системному оператору, предыдущее название Центральное диспетчерское управление. Вот вопрос к гостям. А можно, находясь в Москве или даже где-то поближе к месту событий, филиалы системного оператора есть и в изолированных энергосистемах, то есть там, где покрупнее, там вообще уже все в порядке. Вот Норильский энергорайон, Чаун-Билибинский энергоузел на Чукотке, все, что вокруг столицы, вокруг Анадыря, есть какие-то более-менее объединенные такие пятнышки вокруг столицы Камчатки. А для всей этой территории можно создать единую программу развития централизованно? Как вы полагаете? Да нет, конечно. Это же все, во-первых, очень большое, во-вторых, очень разнообразное. Тот же Сахалин, размером там, с пару московских областей, а там 2 централизованных энергорайона и, по-моему, 23 или 32, извините, тоже децентрализованных маленьких, у которых у каждого своя логика. Хабаровск размером с 1,5 Франции, значит, с очень маленькой плотностью населения. Да. Франция 300 человек на квадратный метр, Хабаровск 2 человека на квадратный метр. Понятно, да? Якутия обзавидовалась. Да, Якутия обзавидовалась. Там у нас, значит, на юге 1,5 человека на квадратный метр, 0,5 на квадратный километр, да.
а на севере 0,02 человека сотых на квадратный километр. Понятно, В что пересчете в обратную сторону Да, 50 я- квадратных километров на одного человека. там Якутия Человек это... может быть не квадратный. Да, Якутия это, наверное, примерно 6 Франций там, или 8 Германии. Понятно, что тоже масштабы гигантские. То есть вы сейчас пользуетесь тем, что YouTube на русском в Европе не показывают, потому что там часть зрителей уже поэтому- упала и лежит. Поэтому Мы все померили во Франции, в Германии. соответственно, понятно, что масштабы таковы, что просто даже осмыслить это практически довольно сложно. И, во-вторых, очень все разное. Очень все разное. Если еще мы понимаем, что в Иркутске, в той части, куда дотягивается Иркутск, и через Байкал у нас есть Улан-Удэ, Бурятия там одна игра, и там что-то можно еще притянуть централизованное, там, наконец, меньше отдать монголам, извините, монголы, нас, пожалуйста, да, самим не хватает. Но на другой стороне там вообще все только децентрализованное. То есть мы сейчас не говорим о Преамурье, то есть вот там более-менее связанность хоть какая-то есть, я имею в виду Амурская область, еврейская автономная, Приморский край, Хабаровский край. Там вот объединенная энергосистема Востока действует. Все, что севернее, ну, вот юг Якутии еще, все, что севернее, это изолированные гнездышки. И, конечно, в этом же дело, что если вести разговор о развитии, хоть каком-то освоении этих гигантских территорий, которые являются у нас не только обременением, являются большим счастьем, это не обуза, это наш гигантский ресурс, который вот надо осваивать. И главное ключевое звено этого освоения – это два звена – транспорт и энергетика. Но транспорт не ездит сам. У нас мало такого транспорта, который ездит сам почему-то. Только вот был у Емели такой транспорт. Нормально. Олени это тоже, они же вообще-то тоже что-то кушают. Кушать хотят. Да, поэтому транспорт и энергетика. Вот эти два ключевых звена являются, собственно говоря, стержнем этого развития. Поэтому, конечно, движемся дальше. Как это работает? Поехал электровоз, поехал тепловоз, значит, либо топливо, либо подстанция, чтобы дальше осваиваться. И вот так потихоньку, так, собственно говоря, развивалась весь Дальний Восток, вся Сибирь развивалась. Сейчас нужен другой тип прорыва, нужно другое мышление, нужно по-новому видеть эту территорию, по-новому на нее сажать точки роста, связывать их, прочерчивать для каждую энергетическую увязку, и это двигать дальше. Другого пути нет. И это гигантская задача, на самом деле, очень важная задача. Но мне кажется, прежде чем вести речь о связанности, надо хотя бы точки роста обозначить. Они стали возникать, такое впечатление, что стихийно. Если там в тяжелые советские времена, когда мы все стонали от плановой экономики, некоторые даже умирали несколько раз, была теория, была практика территориально-производственных комплексов. Сейчас мы на это не идем. Если мы возьмем свежую, только что утвержденную схему и программу развития, то в преамбуле системный оператор сообщает, что он учел 1400 инвестиционных проектов. Звучит замечательно, но у нас законодательство построено так, как построено. Инвестор, который запросил себе 200 мегаватт электрических мощностей, под которого стали что-то проектировать, электростанцию, линии электропередач, подстанцию, все уже спроектировали, он пришел, извините, с деньгами не получилось, вместо завода построю пирожковую, мне 2 киловатт хватает. И он за это не отвечает. Так у нас выстроено законодательство. Поэтому, когда у нас, с одной стороны, да, вроде бы централизованно все выглядит красиво, а когда дело касается реализации уже каких-то конкретных вещей, это начинает превращаться в стричкин кафтан. Да, энергетические компании вроде готовы в это влиться, но им то ли надо это делать, то ли не надо. Что вот та же электрификация БАМа, там изначально планировалось, что электроэнергия понадобится в общей сложности почти сотни инвесторов, они все куда-то делись, осталась одна РЖД, которая смотрит на те счета, которые ей теперь выставляет ДРСК, Дальневосточная распределительная сетевая компания, и не понимают. И ответ. Просили все, никого не осталось, у вас протяженный объект, нам вдоль вас строят линии электропередач, больше никого нет, поэтому все с вас. Вот, это то, что касается вот еще там, где связанность есть. А что делать? Вот действительно, у нас есть изолированные поселки, у нас есть изолированные месторождения. Они сейчас традиционно сидят на дизельном топливе с северным завозом, там неведомыми путями доставляются, никуда не вывозятся. То есть вот по прибыли дизельное топливо в бочках, эти бочки там выкладываются в какие-то штабеля, потому что вывозить их никто не собирается.
Мусорные свалки у нас за полярным кругом запрещены действующим законодательством, но если на квадрокоптере снять любое месторождение, любой населенный поселок, неважно, как он называется, поселок, улус, там, как угодно, вот чуть дальше от него, и все закрыто какими-то огромными залежами металла, с остатками естественного масла, мазута, чего угодно еще. Вот что с этим-то делать? Как с этим-то бороться? Как за это бороться? Да, здесь есть, в принципе, решения, которые просто надо комплексно подходить, изучая условия на месте. То есть, да, мы должны сначала четко понимать, что мы хотим там сделать, сколько киловатт получить и для чего получить, да, что там будет, малый город там, или предприятие, или еще что-то. Потом, понимая конкретное там, количество нужных киловатт, мы должны понять, откуда мы их добудем. И исходя из местных условий, определять тогда самые доступные и самые дешевые для того, чтобы вложить туда деньги, получить эти киловатты и минимизировать затраты на строительство и на содержание. То есть, При этом не надо забывать, что в тех районах важны не только киловатты, но еще и гигакалории. да, Без них тепло там никак. обязательно, да. И тогда получается, что для того, чтобы что-то построить, надо сначала обследовать местность, для того, чтобы понять, что мы там технически можем применить. Ну, например, если там есть речка с хорошим потоком, и она не замерзает, то почему бы там не поставить мини-ГЭС, которые есть без перегораживания речек, да? То есть есть такие технические решения. Если она, допустим, даже замерзает, то можно сделать такую, которая работать будет подо льдом. Да, то есть есть такие тоже решения. Есть обводные какие-то каналы, которые можно применить для получения ГЭС и энергии от воды. Но и вообще в любом случае надо рассматривать и добиваться того, чтобы эти источники были гибридными, и они работали бы от разных источников энергии. Будь то ГЭС, солнечные, там, генерация, ветроэнергетика, дизельная на подхвате станция. То есть мы должны четко понимать, что если мы туда захотели разместить какой-то поселок, мы его должны обеспечить гарантированно каким-то электричеством. И вот здесь уже есть ряд предложений технических, которые можно сделать. И гигакалории в том числе, да, получить там, и электричество, киловатты, часы. И вот отсюда уже надо обследовать. Первое, это произвести обследование, понимаем задачу, понимаем, что на месте имеем из условий. И исходя из этих условий подбираем те максимально эффективные и недорогие решения, которые бы это обеспечили. Вот это главная задача. И не обязательно их потом соединять между собой. Не надо их там, если там у вас протяжение между, скажем, поселениями там 100 километров, там 200, ну смысл тянуть какие-то линии можно сделать будет, если потом, допустим, в одном будет излишки, и у вас там очень хорошие условия для того, чтобы поставили какую-то мини-ГЭС и получили там оттуда там гигаватты, ну, или сколько-то, ну или там мегаватты. И вот тогда можно придумать распределение. А если есть маленькая речка, есть маленький поселок, есть там какая-то небольшая задача, то это можно сделать просто в островном режиме все. И это будет все работать. И будет и тепло, и будет отопление, и будет охлаждение, летом и будет там электроснабжение. Тут просто надо понимать задачи и место. И исходя из этого произвести обследование и найти максимально благоприятные, финансово менее затратные решения. Вот как технически можно было бы это сделать. А если есть желание просто сказать, вот здесь хочу построить, можно и так сделать. Но тогда просто финансов надо больше. И потому что мы же не понимаем сегодня, что там у нас есть. Там овраг какой-то там или ущелье. Там железная дорога идет или еще. Ну, то есть вот эти все сложить в одно, и тогда появится конкретное решение, что можно сделать. Ну, в принципе, действительно, задачи технические, любые технические задачи начинаются с технического аудита, потом вырастает ТЗ, без ТЗ получается неизвестно что. Евгений Геннадьевич, такой вопрос, как вы думаете, я на 146% уверен, что системный оператор, конечно, с этой работой справился. Он уже проехал по 194 изолированным поселкам севера Якутии, уже все это исследовал, у него уже все на карандашке, и программа получится то, что надо. Правильно? Ну да, что-то надо сказать в ответ. Вот. Конечно, мы понимаем, что потихоньку разные поселки Якутии используют различные гибридные системы. В первую очередь все начиналось со станции Батагай и Батамай, очень известные первые станции солнечные 5- и 6-летней давности. Вот. Ну, это крупные станции. Потом помельче. Сейчас вот, значит, на севере Якутии новые станции, значит, там
в Тикси поставлено. Японцы наконец притащили морозоустойчивый ветряк, который заработал, потому что предыдущий не учитывал. Значит, Там температуру. отдельная история, это ну, Да. про российских инженеров, как они работают. Тикси действительно ветродизельная электростанция, то есть если ветер устраивает ветроустановку, то она работает, если нет, тогда включаем дизель. Первая установка была привезена из Германии, она первую же зиму просто сломалась пополам. Через неделю примчались немцы с криками: мы сейчас все отремонтируем, а вот здесь раздался тихий голос инженеров из Росгидро, которые приехали раньше: не мешай, сейчас мы выясним, что сломалось, почему сломалось, а уже потом да. И следующее задание, которое было, техническое задание, которое было выдано на тендере, взяли на себя японцы, они его получили в таком виде, что вот она уже сколько лет работает, никаких проблем нет. То есть берем первую железяку, она поломалась, разобрались, почему поломалась, делаем следующую. Хороший метод. Ну и сейчас действительно вот прошел позавчера вы были на вручении премий, значит, малой энергетики, да, где тоже было, значит, презентовано там несколько, по-моему, около 50 проектов хороших. В том числе там есть вот новые ветродизельные установки, в том числе и в якутских условиях. То есть они теперь уже, в принципе, более-менее, можно сказать, уже такие получились. Но кроме этого, там же есть еще и торф, как раз Андрей об этом говорил. Есть и торф, где-то есть незамерзающая река, да, причем где-то река есть с каким-то расходом воды, что можно стянуть еще этот, значит, юг, солнечный юг Якутии, мы знаем прекрасно, что там солнышка много, да. Торф, я уже говорил, биотопливо можно вытаскивать, соответственно, тепловой насос и все. Надо делать гибридные схемы. Каждый раз это некий труд. Вот каждый раз найти вот это... Лес есть, и вот только что подводили итоги пожарному сезону, как он в этом году прошел, это значит, что сухого леса полно. Ну, это тут известная история, да, прошлого года, значит, соответственно, с пилетами, которые тоже... Значит, пилета, щепа, да, там разных вариантов. Все же много всего. Но мы... Вот вместе с Зеленым киловаттом как раз попытались собрать такие решения. Мы этим занимаемся 5 лет. Сначала у нас было там 15 решений, потом 20, потом 50, наконец, книжечка была. Вот в прошлом году вышла книжка 150 решений. И, соответственно, здесь уже есть, во-первых, все абсолютно климатические зоны. Если раньше мы ориентировались там Воронеж, Анапа, еще у нас Подмосковье. А теперь уже все у нас. Теперь здесь есть Санкт-Петербург и Мурманск. Здесь есть Кольская АЭС, здесь есть Владивосток, есть здесь Антарктида, здесь Курилы, и вот просто там все. И Улан-Удэ здесь еще для кучи, да, есть. Поэтому, во-первых, есть все климатические зоны, во-первых, во-вторых, есть все разные примеры установок: солнце, ветер, дизель, щепа, пилеты, торф, биотопливо, тепловой насос, солнечный коллектор, да, значит, вот просто все возможные комбинации. В школе стоял, школа, я извиняюсь, в Томской области, да, значит, старая котельная, черти что. Тепловой насос стоит, все работает прекрасно. Новосибирская область, то же самое. Прямо вот по Сибири десятками таких школ переводили на тепловые насосы, не грунтовые, а, значит, воздушные. И все, соответственно, соответствующим образом движется здесь. И эти решения каждый раз, вот они собирались с нуля. И поэтому невозможно... Хотелось бы дать некий конструктор. Привозишь вагончик, все, выгрузил, поставил, включил, подключил к дереву, в розетку воткнул дерево и пошло. Да? Не получается. Каждый раз нужно 2 инженера или 2,5 инженера в месячишку раскинуть мозгами, подумать, чего, куда, откуда взять, откуда посмотреть и как эту схему сложить. Ее потом можно масштабировать на похожие условия. Да, но надо в любом случае сначала выехать и посмотреть на месте. А то, как Конечно. говорится, гладко было на бумаге, забыли про овраги. Потому что там есть нюансы, которые они могут как и упростить, и удешевить, также могут и выражать. Поэтому вот здесь важно выбрать максимально благоприятное место для установки того или иного оборудования и сделать это все максимально гибридно, чтобы все было взаимозаменяемо. И вот тогда... Мало того, еще нужно учитывать то, о чем думают жители того или иного поселка, изолированного села, там чего угодно еще. Потому что, если мы говорим о Якутии, там ни у кого из руководства республики нет желания освобождать поселки, вот, неблагоприятно жить, давайте мы всех оттуда выселим, и будет у нас зеленая радость, человек вообще ушел, прекрасная природа, дикие животные и так далее. Есть желание там, где люди уже сотни лет живут, продолжать жить, но уже в более комфортных условиях.
И с ними тоже надо разговаривать, потому что эти люди имеют какие-то свои планы, развитие каких-то местных промыслов. Им тоже, они могли бы, но у них нет возможности, потому что нет электроэнергии, нет тепла. То есть надо как-то... А у нас системный оператор. Ну, тут То есть опередил нас, да. да. Опять-таки, здесь вот надо поделить еще, да, на какие-то вот, может быть, группы по мощности. Самые крупные источники, это там десятки мегаватт, это промышленные комплексы. Здесь понятно, что мини-АЭС уже есть, да, они уже для Якутии проектируются, уже площадки уже по это подготавливаются. Та же самая плавучая станция, да, в каком-то варианте, это десятки мегаватт. Мегаватты. Здесь уже, конечно, здесь, скорее всего, нужна какая-то энергетическая установка. Либо газотурбинная, либо газопоршневая, либо работающая тоже на нефти, но это значит топливо. Это значит откуда-то топливо. Либо сжиженный природный газ, либо что-то еще. Ну, это на всякий топливо. случай, мы знаем, что у нас степень газификации территории России уже больше 73%, но это средняя температура по больнице. У нас есть некоторые регионы с другими показателями. Уровень газификации в Магаданской области остается стабилен последние 1000 лет, 0. Зато стабильно, это же... Да, стабильность признак мастерства. В наше неспокойное время вот абсолютная стабильность. И поверить, что через Магаданскую область пройдет какой-нибудь магистральный газопровод, ну, пока не получается. С одной стороны. С другой стороны, у нас и степень геологической изученности территории Якутии, вот по данным Якутского отделения Академии наук, 12%. То есть там даже не совсем понятно, что в земле находится, и, может быть, какие-то ныне незаселенные территории, они выгодны. Мы говорим о России, поэтому у нас чудес на самом деле хватает. Вот сейчас действительно совсем недавно появилась новость такая приятная. Компания «Северная звезда», сыродосайское месторождение угля. Сыродосай – это речка, которая впадает в Енисей. Это прекрасные воздушные места между Дудинкой и Диксоном. Туда и туда приблизительно поровну. Там изначально, вот на основании тех данных, которые дали советские геологи, числилось 600 миллионов тонн извлекаемого коксующегося угля. Исходя из этого, компания сделала проект. По условиям получения лицензии надо было продолжать геологическую разведку. К тому времени, когда было согласовано с Министерством природы, с Технадзором и так далее, откуда-то из тундры вернулись геологи, им там денег дали сразу. Нам тут 3 года надо, чтобы закончить проект, вы пока давайте работать. Они 3 года работали. Пришли с сообщением, что на учет придется поставить немножко другое количество угля. Угля не 600 миллионов тонн, а 5,8 миллиарда лет. Вот. И «Северная звезда», компания, я так понимаю, что им надо решить, хотят они вахтовый поселок, ну тогда этому вахтовому поселку с тем проектом, который у них есть сейчас, 12 миллионов тонн, серьезная величина, 12 миллионов тонн извлекаем, горно-обогатительная фабрика, 10 миллионов товарной продукции. С темпом 12 миллионов тонн извлекать 6 миллиардов им предстоит 500 лет. Абсолютно изолированный поселок. Там много чего надо, это карьерная добыча, это, соответственно, и свой небольшой причал необходимо, по-другому не вывести, РЖД туда пока не пришла. Наверное, скоро придет. У нас РЖД всегда очень быстро все делает. Это горно-обогатительные фабрики, это карьерная техника, то есть это достаточно такой крупный поселок будет возникать. Он абсолютно изолирован. Вот, ничего, то есть кроме это мегаватты, да. Мегаватты, ну и тут тоже какая АЭС, да, когда здесь вот он уголь. Уголь, и здесь все, пожалуйста, либо углехимия, уж в конце концов, и за ней стоящие какие-то другие вещи, да, но в принципе уголь мы умеем сжигать вполне себе качественно, с любыми, так сказать. Там коксующийся уголь, я думаю, что вряд ли дадут сжечь. Но вот после то, что остается после горно-обогатительной фабрики. Можно говорить о переработке угля, да, вполне себе здесь уже цепочка прорисовывается. И там сразу когенерация, вот тепло. Цепочка прорисовывается, да. Я просто говорю, что это мощная штука, это мегаватты. Вот спускаясь ниже на сотни киловатт, и на десятки киловатт. Вот здесь уже маленькие поселки, которых больше всего. Вот их больше всего. От 40-50 человек, 200 человек до нескольких тысяч. Это вот какие-то там, значит, от 60 до, наверное, 350 киловатт. И, может быть, немножечко еще и поменьше совсем. Вот здесь, конечно, это уже понятно, и уже газопоршневую, газотурбинную большую не поставишь, и уже смысла никакого нет. Поэтому здесь, конечно, нужно смотреть в гибридных системах самых разных. Мы еще забыли
упомянуть топливные элементы, кстати сказать, да, которые тоже могут вполне здесь себе потихонечку работать. На том же метаноле попробовать, если там его в этом комплексе попробовать все вместе с углем поиграться. По секрету, скоро в студию обещали заглянуть в гости представители Ассоциации малой энергетики. Вот поговорим о премии. Там в числе тех работ, которые на конкурс приходили, есть и направление как раз с метанолом, связанное с водородными элементами топливными. Не с водородом как газом, а вот там Они действительно первое интересно. место взяли, им дали премию, первое место. Молодцы ребята. Эта тема, мне кажется, очень интересной. Не знаю, как вам. Ждем ваши отзывы. Огромное спасибо, что нашли время. Всего доброго. Спасибо, до свидания. Всего хорошего. Всего доброго.